Приветики, приветики. Съездили на дачу. Покормили кошек. Так у нас все замело. Красота. Воды, наверное, будет в этом году. Очень-очень много. Завела я тетрадку, как хотела. Записала сюда все свои таблеточки. Начала сегодня уже записывать, чего выпила, чего не выпила. Здесь вот внизу хочу еще сделать строчку и записывать давление с пульсом. Потому что кардиолог мне сказала, чтобы я вела журнальчик. Но я не знаю, как его вести. Пока у меня вот такая вот идея. Потом посмотрю, посоветуюсь. И вот. Это одно дело мы сделали. И та-дам! Начинаем огородный сезон. Накупила семян. Сейчас буду рассказывать, чего садила, чего не садила, чего планирую садить. Так, кстати, первый раз узнала, что, оказывается, капуста брокколи является профилактикой онкологических заболеваний. Вот такие дела. Так что купила 3 пакетика. У меня там на даче еще в пакете есть в мешке с семенами куча этих самых. Но я не знаю, куда я туда попаду. Вы уже видели, сколько там снега. Вот эту мы прошлый год садили. Кстати, очень даже хорошая. Но почему-то, я неправильно, конечно, сделала. Надо было ее затенять. Оказывается, я этого не знала. Ну вот, это я же молодой огородник, мне простительно. Вот лорд, значит, капуста у нас будет. И еще вот такой вот фортуна. Тоже это все, в принципе, скоро средний-ранний срок созревания 85-100 дней. То есть сейчас вот буду садить. Думаю, в конце марта как раз к августу у меня все поспеет. Вот. Еще я никогда не садила и вообще никогда не думала, что буду цинию садить. Ну, что-то мне прошлый год я посмотрела, у соседок так красиво она смотрится. И я решила тоже. Я накупила вот сколько. Так, сейчас у меня еще где-то есть циния. Там у меня куча всяких разных. Сейчас вот цинию найду, если они еще есть. Неужели я только 2 штучки взяла? Быть такого не может. Нет, 2 штучки только взяла. Ну ладно, зато астры я набрала. Вот, салют голубой. Вот такая вот рибон красный. Такая вот астропионовидная кварцевая башня. Тоже симпатичненько. И вот такая вот астрочка, смесь окрасок. Я думаю, что это вот как раз будет низкорослые сорта. Ну-ка, что там написано? Читаем. Где у нас? Да, точно, до 30 сантиметров. Многолетние астры. Это мы сделаем. Так, теперь у нас идет почвопокровный отчиток желтый. Отчиток желтый. Что-то у меня много земли. Свободный, ничем не закрытый. Один у меня чебрец растет, как почвопокровный. Ну вот сейчас, думаю, отчитку посажу. Арабис посажу. Тоже как почвопокровная. Гвоздику травянку взяла. Тоже буду садить как почвопокровная. Раскидаю по всему огороду. А еще взяла вот такую вот красоту. Очень мне понравилась. Топчатка непальская. Но это не кустик. Это именно вот маленькое, низенькое такое растенице. 50 сантиметров всего-навсего. Вот. И, конечно же, куда без абриеты. Абриету-то уж все посадили, а я еще только проснулась. Вот такое вот всякое разное, разноцветное. Уж не знаю, какая там вырастет. Ну вот всякие разные. И абриету взяла чисто синюю. Если получится, может быть, даже где-то сухой ручеек сделать.
Типа какой-нибудь разбился кувшинчик. И вот на там это. Бабушка у меня шибко захотела вот эти вот подсолнечник. То есть семечки. Ой, говорит, давай вот это вот возьмем. Подсолнечник, орешек, крупные семена. Не знаю, что вырастет. Мы не садили еще подсолнечник. Ну, подсолнечник, в принципе, это же не помидоры. Они должны вырасти. Так, следующее у нас идет томат Спринт 2. Чем он мне понравился? То, что он 82-86 дней от всхода до начала созревания. И растет в открытом грунте. Потому что грядок у меня что-то всего 5 штук. Надо, конечно, в этом году делать грядки. Еще хотя бы 2. И вот будем делать, будем садить. Все в открытый грунт. С ипомеей тоже какая-то фигня. Ну вот, я думаю, это Леди Флёр не является наркотическим семенами или как-то там, в общем, что-то с ипомеей я слышала, там какие-то эти запрещения. Ну вот я не выдержала и взяла такую красоту. Думаю, пусть будет. Ой, зарекалась не садить больше эти арбузы. Все равно у меня ничего не вызревает, ничего не успевает. Но все говорят, будет такое жаркое лето. Такое жаркое лето. Ну вот думаю, блин, лето будет жаркое, а я не возьму арбузы. Еще, кстати, дыню заказала. Где-то вот должна мне дыня прийти. Крест, салат, дукан. Это вообще по 3 рубля семена. Грех не взять. И еще взяла почвопокровная ясколка. Вот такие вот беленькие, нежненькие будут. Так что посмотрим, как оно у нас приживется, как вырастет, как зайдет. Конечно же, куда без кабачка. Кабачок Умка. У меня прошлый год выросло очень много, кстати, кабачков. Мы практически до Нового года их ели. А сколько у меня там еще в домике замерзло. Ой, страшное дело, прямо жалко. У меня там, кстати, еще и моркови ящик. Не так, как я планировала там же жить. А так как я заболела, я не смогла. Ну, как я буду ездить на эти всякие процедуры туда-сюда? Там же печку надо топить. Бабушке 80 лет, она уже не может. Короче, ничего у меня не срослось, не получилось, не знаю. И, в общем, вот. Кабачки у меня там замерзли, так осталось. А сейчас снегом замело, и вообще туда не добраться. Вот. Кабачок цукини. Тоже люблю кабачки во всяких видах. Ну, особенно, конечно, когда они свеженькие, жареные. Вообще замечательно. Так, сколько это дней-то растет? Сейчас гляну. О, 41-50 дней. Ну, это еще рано, конечно, садить. Это мы сразу уже в грунт посадим. И, наконец-то, я созрела посадить землянику. Вот, взяла душистая лукошка. Говорят, это меленькая, но очень сладкая и ароматная. Так что будем, вот в ближайшее время уже будем садить это все мероприятие. И, конечно же, куда без земляники белой. Тоже, говорят, вкусненько. Так что будем пробовать. Будем скоро садить. И самое главное, Санькина любовь. Капуста белокочанная специального назначения. Можно и посолить, и в салат использовать. Да, такой сладкой и хрустящий вы еще не пробовали. Мы тоже не пробовали, поэтому бабушка у меня соблазнилась. Ой, говорит, давай берем. Вот, взяли. Будем садить. Что там у нас по срокам? Что-то так сразу резко не вижу по срокам. Ну, в общем, капусту еще рано садить в любом случае. Так что вот. Ну вот. Что-то там 40-45 дней, смотрю. Ну все, товарищи. Огородный сезон открывается. Всем здоровья и добра. До скорой встречи. Пока-пока.